Здорово. Добрый вечер. О чем общаешься? Да, сегодня об истории хотелось пообщаться. Надеюсь, не, ту, не та история, которую Путин пишет. Я не, не читал историю, которую Путин пишет, если честно. Не знаю, о чем мы. Ну, значит, Я преподает уроки россиянам. Я хотел поинтересоваться той историей, исходя из которой некоторые. Люди утверждают, что русский язык это искусственный был Екатериной введен, что русские это там какие-то татары что ли, макшане. Не слышали ли вы про такую историю? Есть русский язык, если я не ошибаюсь, церковный язык. Вот. Есть русский искусственный язык. Есть. Были два языка таких, которые отличаются. Между собой. Один ближе к славянским языкам, второй это тот, на котором вы сейчас общаетесь. Ну, в принципе, ближе... я с вами общаюсь. Который ближе к славянским языкам это какой? Церковно-славянский, что ли? Да. Ну, как раз таки он был далековат от разговорного современного языка, потому что он на основе болгарского был. Так я же вам не говорю о языках, на которых общаются сейчас люди. Мы же говорим сейчас с вами о тех временах, которые, когда эти языки появились. В принципе, большинство языков пошло со церкви. В большинстве случаев э, славянские языки, которые пошли с церкви. Болгарский, я полностью соглашусь, это является славянский язык. Болгарский, украинский, польский, белорусский, хорватский, да. Если mm -hmm. Но это славянские языки, да. Я это даже не отрицаю. А русский вы не упомянули сюда, он не славянский? Тот, который был э, с церкви, пошел, славянский, соглашусь с этим. Так, с церкви не русский пошел, мы только что это выяснили. А какой язык пошел? -то? Ну, приехали два монаха, Кирилл и Мефодий из Болгарии, на основе болгарского языка создали церковно-славянский язык, которые люди, которые жили на территории Киевской Руси тогдашней, а они понимали его. А Мефодий на каком языке общался? Ну, на болгарском на каком-то, или византийском, я не знаю. Они являются славянскими языками? Да, причем тут, ну да, являются славянскими. так вот и ответил на свой вопрос. Нет. Не ответил. Ну, тогда еще раз поинтересуйся, на каком языке они общались, что они создали, и что пошло с этих языков здесь, в церкви. Что такое русский язык? С них ничего не пошло, смотри. Давай загуглим, как это называется. Да не надо гуглить. Церковно-славянский язык? Его население Киевской Руси не понимало, он для них был чужим, его изучать надо было, чтобы понять. А разговаривали на другом языке, ближе э, к Древнерусский, от которого и развились украинский, русский и белорусский. Так, искусственные языки, наименования. Есть здесь э, Балайбэлен, есть здесь и, и вот здесь есть русский или всеславянский язык не путать с естественным русским языком, одним из восточнославянских языков. Первый искусственный панславянский язык. Ну, церковнославянский, все правильно. Ну, я тебе об этом и говорю. Ну, так искусственный это тот, который церковный. А люди разговаривали на том, от которого пошел потом русский, украинский и белорусский. Поэтому украинский... Я же это не отрицаю. Ну, ну просто ты сказал, что украинский, бел, э, болгарский, там хорватский, они славянские, они между собой более-менее похожи, а русский да. сюда не назвал, типа он вообще из другой. Не, ну, русский также есть. Я тебе говорю, есть один русский, который был э, искусственным а есть второй, который не искусственный. Угу. Хорошо. Да ладно. Э, Слушай, что там про Макшан Давай теперь еще. Я что хочу задать вопрос. Вот вопрос на вопрос. Да, давай. Кто все-таки Украину создал? Ленин или Сталин? Вопрос некорректный. Если идет речь именно о территориальном делении административном в границах современных, то именно территориальную единицу Украины создал Ленин в таких примерно границах, до которых она и до теперешнего момента дошла. А, в а, если, ну, а если говорить именно об этнической составляющей, то она, это просто название территории, которая без четких границ была еще задолго до Ленина, Сталина и всех остальных. Да я так понял, Путина соврал, когда он сказал, что Сталин создал Украину. Так нужно понимать, что он под этим имел в виду. Он это и прямо и сказал. В интервью Карлсону, вот он так и сказал: Сталин. Сперва он говорил все время, что Ленин создал. Он Карлсон. говорил про территориальную единицу, еще раз говорю. В современных границах Украина, как территориальная административная единица, появилась вот именно при Ленине. Так да, а Сталин здесь при чем? Если он сказал, что Сталин создал? Я не знаю. Про Сталина я не слышал, например. Возможно, ты путаешь. Не, я не. Смотри, если я сейчас найду. На втором ноутбуке. Я сумею тебе вывести... Ну, mm -hmm. может, он оговорился, Ленин. Ленин оговорился или, Стал, или Сталин? Путин оговорился и вместо Ленина mm -hmm. сказал Сталин. Mm -hmm. Подловить меня пытаешься? Создал. Искать тебе видео или нет? Это долго будет. Да блин, если нарезка есть, я найду сейчас и покажу на ноуте. Если я сумею быстро найти. А. Ленин, основатель Советского государства, создал Украину именно такой. Так, так вот. Украина в известном смысле искусственное государство, созданное по воле Сталина. Так... Украина по воле Сталина, искусственно созданное государство. Ну это когда еще Ленин был при власти и Сталин в этом принимал, наверное, участие. Он это имел в виду. Он этого не говорит. Он говорит искусственно созданное государство Сталина. Украина. Это его слова. Это то, что я искал, хотел тебе показать. Ленин, он тоже сказал там. Да, вот я задаю тебе вопрос. Так кто все-таки создал Украину, если ты истории разбираешься? Сталин или Ленин? Ну, при Ленине это были вы а Сталин, видим. при чем здесь, если Путин называет его создателем Украины? Ну, Сталин тоже тогда был в коммунистической партии, и он был далеко не последним человеком, еще а, когда ну, Ленин Хорошо, был я, я понял, ты будешь защищать бред вот этого ка**а. Э, не, был... подожди, подожди, бред, ты сказал бред, а в чем да. бред именно? Вот я, я пытаюсь был... понять, а как тогда вот создалась Украина, можешь мне подсказать? В смысле, как? Ну, ты говоришь, там, при Ленине, при Сталине была создана... Ну, я же уже три, два раза повторил одно ну, и то же. каким образом? Административные границы этой территории были именно выведены, очерчены при власти Ленина. А до этого она была без границ, просто называлась Украина. В каком, Украина в каком году? Что? В каком году это Ленин создал? Ну, в 20-х, по-моему, когда формировались вот эти все... В момент существования Украинской Народной Республики, ты хочешь сказать? Со своей конституцией. Что? Что ты смеешься? А эта республика Англии. в чем состояла? Там были, у нее валюта своя, там да, силовые вот органы. Да, была, была гривна. Нет, было. нет, дружище. Была, была. Сейчас мы откроем с тобой конституцию Советского, Нет, декларацию. Это о... Послушай, Сейчас. собрались вот эти все типа депутаты, деятели. Объявили независимость Украины палате, она просуществовала там 8 месяцев на бумаге чисто. Кто Потом она распалась. Кто вот рас... и все. Кто о рас... чем речь Кто вообще? распался? Реального государства не было. Кто распался? Спустя вот это Украина, УНР, которая... Спустя 8 месяцев говорят. распалась? Ну или вот там Ой. она мало просуществовала. Или же почти 5 лет просуществовала до нападения э, советской власти. Сколько просуществовала? Почти 5 лет. Нет, нет. Прижимаешь. ну давай посмотрим. Она, давай посмотри, конечно. Эну. Так, дата заснования. 20 ноября 1917 год по 1921 год, после того, как УНР проиграла войну э, советской и российской власти. Прикал, прикалываешься, что ли? Да, это? ну загугли. А мы сейчас с тобой откроем декларацию про возглашение Советского Союза. Посмотрим, кто ее создавал, вот этот Советский Союз. Так, СССР. Ты пока поищи, поинтересуйся, когда там УНР была создана. Я сейчас попытаюсь найти тебе этот договор в об образовании. Средств. Смотри, тут даты все четко в Википедии даже написано. Угу. Создание 20 ноября 1917 года. Соглашусь. Окончание 29.04.18 года. О, смотри, я смотрю. Вы вот просуществовало на 5 месяцев. Же... Следующее создание было 14.12.18 года. И закончила она существование в одиннадцатом месяце примерно двадцатого года. Еще там около двух лет. И причем были да. разные государства. 20 -го ноября 2017 -го года было обоснование независимости. 22 э, января 1918 -го года э, был переворот в апреле 2018 -го года. Далее директория в ноябре 2018 -го года. Акт злуки. Кстати, я не знаю, как на русском будет правильно. Это объединение Уанар из Зуанар. Это 22 января 1919 год и большевистская оккупация 1921 год, февраль. То есть твое утверждение 5 месяцев существования как-то непонятно. Каким образом тогда УНР и ЗУНР объединились спустя почти полтора года? Какие-то разные вещи были, во-первых. Петлюровцы, Потом пришли к власти. Ну, по факту, о чем речь? Реального государства такого не было. Это просто собрались они, объявили эту директорию. Через несколько месяцев там она распалась. Потом они опять собрались, опять объявили реального государства с войсками, с управлением, судами. Не было просто. Ну, о чем речь? Ты сомневаешься? Государство, как ЛНР со своей конституции существовало начиная с 17-го года, по 21 год, пока большевистская власть не пришла и не уничтожила это государство путем оккупации. Смотри, я вот сейчас не буду искать этот договор, просто задам вопрос, возможно, ты знаешь. Назови мне, кто образовал Советский Союз. Советский Союз? Угу. Ленин. То есть в декларации о появлении Советского Союза так и написано. Я Ленин, я создал весь Советский Союз. Нет, там большевистская коммунистическая партия. Я подозреваю, что там были не только Ленина. Зиновьев, Троцкий там и прочие дети. Представители каких республик основали Советский Союз? Давай попроще. Я не знаю, насчет этого не углублялся. Давай начнем так. РСФСР была. Ну, да, конечно. БССР, Беларусь была. Ну да. У СССР, Украина была. Была, была. создал Ну ладно. И четвертая, которая, которая распалась во времена Советского Союза. Ты, ты же историк должен знать. Было 16 республик, и они распались позже. Я не знаю, какая там еще была, не углублялся. Зуанар, Закавказскую, знаешь такую? Какая? Закавказская. Ну, возможно, и что? Ну, видишь ты, какой историк. Ты истории Советского Союза образования не знаешь, пытаешься мне сейчас наваливать о том, что в УНР присуществовало 5 э, месяцев, что Ленин создал Украину путем там... Как то за где она существовала. Смотри, есть... Просто, ну, факт. Я же тебе только что прочитал. То ну, же самое смотри, в Википедии. Та же создали... самая в Википедия. Я не понимаю, как по твоей логике может так произойти, что УНР распалась спустя 5 месяцев, если она через полтора года после образования образов... э, воссоединилась с УНР, Закарпатской Украинской Народной Республикой. Вот этого я, кстати, не могу понять. По твоей логике, как это произошло? Ну, это разные административные единицы просто уже при Советском Союзе формировались единое целое. А да какой Советский Союз? Еще Советского Союза тогда не существовал. Ну вот он создавался тогда. В каком году? Формировался, ну ладно. Не Это события, которые происходили в восемнадцатом-девятнадцатом году до образования Советского Союза. Что происходило еще раз? Объединение УНР с, с УНР происходило в 18 девятнадцатом году до образования Советского Союза. Я не знаю, к чему ты клонишь. Но ты мне утверждаешь, что УНР развалилась спустя пять месяцев после ее основания. Тогда я не пойму, а как тогда, спустя полтора года после основания, УНР воссоединилась с УНР? Это не в этом веке, в предыдущем, в 20-м. Угу. Армия была в этой УНР? Да при чем здесь армия? Да ничего не было, а к чем страна-то состояла? То, я не задаю тебе вопрос, была ли армия. Я пытаюсь понять твою логику. Как государство могло распасться, если оно воссоединилось с другой частью? Да, потому что это все на бумаге воссоединения эти происходили. Вот если Красная Армия была, то с этим не поспорить. Если были махновцы в диком поле, то с этим тоже не поспорить. Те же самые петлюровцы были, блуждали там по Нет. стране. Это были разные отряды, которые друг с другом воевали. Я сейчас попрошу... В результате этих боев победила Красная Армия. И вот тогда настоящее государство по... и возникло. Победила, что Красная Армия? Кого она победила? Всех. Кого? Ну, вот она вторглась на территорию УНР. Кого она там победила? Она не вторгалась на территорию УНР, ну она там и создавалась. Дело государство под названием УНР, со своими территориями, со своей не, не конституцией, было. со своим языком, со своим народом. И вот вторгается туда большевистская армия. Нет, а каким тогда образом УНР проиграла войну большевистской армии? я же тебе говорю, УНР на бумаге подписали, что вот эта территория относится к УНР. А на деле на, на этой территории были махновцы, были Красная Армия, Петлюровцы там и прочие блуждали. Их все время и происходили избыльные. бои, и войны происходили. Украинская Народная Республика полностью получила свое образование после того, как они полностью выгнали всех своих врагов. С тех территорий, которые в те времена принадлежали УНР, в том числе и Слобожанщина, Кубани и так далее. Вот. В это время, с другой стороны, большевистская армия уже начала, начинала свой путь. Возвращение Российской империи, как в принципе это было в будущем э, Советский Союз, который распался. Вот и пытаюсь понять. Бело УНР. Бах и пропало. Каким образом? Что случилось? Ну, наверное, ну, на бумаге просто было и бац Я пропало. тебя скипаю, потому что... Давай, давай. Уже давай. неинтересно. Давай. Ну да ты что.